учитель, какое прекрасное слово! Оно в нашей жизни свет и основ. Сияет для нас путеводной звездой и в мир новых знаний ведет за собой. Учитель, какое высокое слово! Мы повторяем его снова и снова. Наш старший товарищ, наш искренний друг, он ключ, открывающий кладезь наук. Можно в жизни всему научиться, воплотить много новых идей, но учителям нужно родиться, чтобы жить на земле для детей. Из теплых маминых рук учитель взял твою руку. Он вел тебя в первый класс торжественно и почтительно. Твоя рука и сейчас в руке твоего учителя. В городах, больших и селах по утрам звенит звонок. И спешат ребята в школу, начинается урок. На учителя пытливо смотрит столько разных глаз, отвечает терпеливо, он на 100 вопросов в час. Почему заходит солнце, где ночует бегемот? Сон когда-нибудь смеется, дождик от чего идет? И учитель все расскажет, и про дождь, и про слонов. Он вам опыты покажет, и в музей вести готов. И проверит он в тетрадках, как пример смогли решить и приучить вас к порядку, ведь неряхой стыдно быть. Если трудно, он поможет, непонятно — объяснит. Драчунов вихревых тоже очень быстро примирит. Их много, курносых, несхожих, летающих в школу гурьбой. И с ними непросто, и все же душе его дорог любой. Наш первый учитель, наставник наш строгий, на годы запомним твой голос и взгляд. Ты нам показал в этой жизни дороги, и каждый смелей в эту жизнь зашагал. Быть может, кто-то на завод к танкарному станку пойдет, а кто-то станет моряком, а кто-то будет строить дом. Быть может, кто-нибудь из нас войдет вот так же в школьный класс и проведет такой урок, что все забудут про звонок. Это труд самозабвенный, в нем есть преданность души. Ваши мысли, ваша вера, в вашем сердце мир любви. Учитель и слога не так уж и много, насколько уменье вмещает оно. Уменье мечтать, уменье дерзать, уменье работе себя отдавать, уменье учить, уменье творить, уменье детей беззаветно любить. Он бросить пост не смеет, он знает, что нельзя. Разумное он сеет и вечное, друзья. Таких, как вы, на свете есть немного. Мы ценим вас, мы вами дорожим. Талантливых, прекрасных педагогов с любовью в этот день благодарим. Им не хватает этих встреч нечасто, и сколько бы ни миновало бы лет. Случается учительское счастье из наших ученических побед. Они нас ждут, они следят за нами и радуются всякий раз за тех, кто снова где-то выдержал экзамен на мужество, на честность, на успех. Не смейте забывать учителей, пусть будет жизнь достойна их усилий. Учителями славится Россия, ученики приносят славу ей. Учителя, учителя, профессии нет добрей, стоит он твердо угля, открыв ребенку дверь. Учитель самый верный друг, не выдаст, не предаст, а если что случится вдруг, он руку всем подаст. Если б не было учителя, то и не было б, наверное, ни поэта, ни мыслителя, ни Шекспира, ни Коперника. Их мудрый взгляд и добрая рука – учебник главный для ученика. Бессмертно дело, непрерывно нить,
придут встречных юные сменить. И примут на оставленном посту учителей надежду и мечту. И потому так заповедь крепка: учитель, воспитай ученика. Желаем вам успехов много, способных лишь учеников, а также счастья неземного и сотни красочных деньков. Серьезное дело учителем быть, ведь каждого нужно всему научить, и все показать, обо всем рассказать, и каждому помощь всегда оказать. Вы же с будущим рядом. Продолжается начатый в прошлом урок, и ребятам опять задаете вы на дом, словно юность свою, строгость блоковских строк. Вы знаете, мне по-прежнему верится, что если останется жить Земля, высшим достоинством человечества станут когда-нибудь учителя. Не на словах, а по вещи традиции, которая будущей жизни подстать. Учителем надо будет родиться и только после этого стать. Наш путь по жизни только-только начат. Спасибо вам, он начат так, как нужно. Желаем вам здоровья и удачи, учеников хороших и послушных.